Заехал Duster со скрипом. Думали ремень. При осмотре машины звук шел отсюда. Открутили защиту. Завели машину. Звук шел с левой стороны движка. Думали, это подшипник коробки. Оказалось клапан рециркуляции картерных газов. Разбирается, крышка снимается, то есть на двух защелочках. Одна защелочка, вторая защелочка, отверточкой поддели, вытащили. Снимаете крышечку, там будет мембрана, две пружины и колечко. Вот это колечко, оно и издает этот звук. Данный клапан стоит около 4000. А весь ремонт обошелся 100 рублей. Сейчас я покажу, с чего мы взяли эту резиночку. Вот такой ремкомплект. Стоит 100 рублей. Вырезали руками, поставили, и все работает.